Дорогие друзья, уважаемые радиослушатели и телезрители, здравствуйте! Вашему вниманию в прямом эфире программы «Якутск сегодня». У микрофона с вами я, редактор Вета Вишнякова. Наши режиссеры Мария Новгородова, Николай Слепцов-Айдын, а в нашей студии гости, я рада ее представить. Врач-кардиолог неотложной кардиологии Республиканской больницы номер 2 Центра экстренной медицинской помощи Республики Саха-Якутия Александра Семенова. Александра Гавриловна, здравствуйте. Добрый день. Добрый день, жители республики. Приветствую вас на этом эфире, да? Вот. Всем привет. Мы договорились, что я могу к вам по имени, обращаться. Да, спасибо, да. Александра. Я думаю, что мы можем пригласить к нашему эфиру всех тех слушателей и зрителей, кто хочет узнать или вспомнить о том, как правильно заботиться о своем здоровье. И мы сегодня будем говорить о том, как правильно заботиться об одном из очень важных органов нашего организма, о сердце, и о том, как подальше отодвинуть сердечно-сосудистые заболевания, которые, к сожалению, лидируют на сегодня и в нашей республике, и в России вообще. Первый вопрос мой, наверное, будет: правильно ли думать, что жители северных регионов, жители нашей Якутии больше подвержены сердечно-сосудистым заболеваниям, нежели, допустим, жители средней полосы России или других регионов? Или это ошибочное мнение, и мы все подвержены? Я могу сказать то, что вообще Россия, она, к сожалению, по статистике Всемирной организации здравоохранения находится в красной зоне, потому что красная зона, и дело в том, что привержены все. Красная зона, это имеется в виду? Это имеется в виду то, что мы в первых местах практически по заболеваниям, поясничной болезни сердца. Вот. И, конечно, тут подвержены все практически, но есть какие-то факторы риска, которые именно локально по всем регионам, конечно, отличаются. Вот. И, конечно, в нашем регионе это, скорее всего, стресс это по поводу погодных условий, плюс питание, которое играет очень большую роль, и стрессоустойчивость. Вот. И, конечно, мы еще расскажем про факторы риска. Вот вы говорите, природные условия, стресс, в смысле, что мы столько времени долго не видим солнце, вот этот стресс. Да. Или то, что мы об этом переживаем, эмоциональный стресс, что вот... возможно, эмоциональный стресс в силу того, что нехватка солнечного света, то, что у нас практически 7 месяцев мы в тумане находим, холодно. Все эти факторы риска, которые дают именно на психоэмоциональный фон давление. Мне кажется, мы уже привыкли, нет? Вот кто долго на севере живет, мы готовы. Привыкнуть к этому, конечно, человек ко всему привыкает, но все равно организм требует хорошие погодные условия, все равно, чтобы было солнышко, чтобы было тепло. И, конечно, и плюс это очень влияет на характер питания. И вообще на физическую нагрузку в целом тоже. То есть из-за того, что у нас все-таки слишком холодно на улице, мы слишком долго гулять невозможно, минус 50. Плюс еще у нас есть привычки питания, то, что якут траву не ест, и плюс к тому, что у нас слишком обильное белковое питание, то есть мы с утра до вечера едим мясо, то есть на завтрак мясо, в обед мясо, на ужин мясо, практически и тяжелая такая получается пища. Да, тяжелая такая пища получается. Может провоцировать. Еще такая жирная, такая смачная. И при отсутствии, конечно же, клетчатки, которые овощи, фрукты, которые тоже необходимы для общего функционала нашего организма, это все, к сожалению, из-за региональных особенностей у нас невозможно. Поэтому, конечно, с этой стороны можно сказать то, что на севере
такие вот факторы. Тогда все северяне, получается, в группе риска, или все-таки группу риска можно более подробно рассмотреть, там как возрастные? Да, группы риска тут есть у нас немодифицированные и модифицированные, да, модифицируемые, то есть есть то есть факторы риска, которые мы можем поменять и которые мы не можем поменять. Фактором, которых мы не можем поменять, это, конечно же, это возраст, пол и наследственные заболевания, да, которые вот наследственные, и есть еще вот, факторы риска, которые можем поменять. Это, конечно же, питание, сбалансированный сон, физическая нагрузка, контроль своего организма, да, то есть это контроль, для кого ежегодный, это контроль уровня сахара, уровня холестерина, проходить ежегодно электрокардиографию, да, и вот в целом контролировать свое артериальное давление, отказ от курения, да, и от алкогольных напитков. Вот это вот факторы, которые мы можем изменить в себе, то есть привычки поменять. И тогда уже из 8 факторов, которых я назвала, если вот эти вот, которые мы можем менять, да, если убрать, то остается только 3-4 примерно. И тогда все-таки мы можем срок заболевания немножко отодвинуть назад. Спасибо. Я хочу нашим слушателям и зрителям напомнить, что мы работаем в прямом эфире. Телефоны для ваших звонков 32 00 66, 32 11 66. Можете звонить и задавать свои вопросы. Давайте, может быть, подробнее остановимся на спорте. Насколько важна для сердца спортивная нагрузка, или можно обойтись, я не знаю, там пару раз сделать в неделю какую-то зарядку или там чуть-чуть походить, и этого будет достаточно? Потому что у нас все-таки менталитет такой, что мы, например, там, да, вот сейчас праздники закончились, и кто-то вот в празднике там долгое время, да, там, это было много еды, это более такой размеренный ритм жизни, да, и потом, например, идет в спортзал и начинает более активно, да, или кто-то год не был в спортзале, потом начинает восстанавливать, какие-то уже там олимпийские рекорды ставит. Насколько это полезно для сердечно-сосудистой системы, и как все-таки правильно заниматься спортом, если ты не собираешься в чемпионы? Да. Дело в том, что тут надо поставить границы между профессиональным спортом и спорт как профилактика. Если рассматривать спорт как профилактику, то, конечно, здесь дело имеет быть то, что да, вот вы правильно сказали, то, что сейчас после Нового года многие поставили себе цель, да, возможно, начать заниматься спортом. Но здесь нужно, конечно же, чувствовать свой организм, чувствовать себя. Если человек практически там лет 5-6 не занимался никаким либо видом активным, да, или спортом практически, то тут надо начинать постепенно. То есть начать нужно с ходьбы, чтобы это не вызвало стресс вашему организму. То есть это мой совет, да, как вот слушателям, если вы решили заняться, начать год с чистого листа, то сперва вы можете обратиться в поликлинику или в частные клиники, да, сдать анализы общей биохимии и электрокардиографию и посмотреть вообще организм ваш в целом. Если вы если у вас, например, есть лишний вес, то лучше сперва заняться именно подбором питания, снизить вес, а потом уже начать какие-либо физические активности. Вот это интересно, то есть с помощью спорта вес снижать не нужно? Нет, 80% питания, 20% спорт. Это такая вот статистика. А то бывает то, что люди занимаются спортом, но не контролируют свое питание, и вес не уходит. Наоборот, они еще становятся больше, потому что накачивает мышечная ткань, накачивается, а питание они не контролируют. И тем самым, конечно, здесь эффекта будет мало. Потом они говорят, спорт не помогает, ну все, и потом забрасывают. А вот количество еды не также остается, и тем самым еще они могут еще набрать. Вот поэтому, и когда человек занимается спортом, у него, конечно, затрагивается очень много энергии, и за счет этого у человека возникает желание есть больше. Вот. И, конечно, здесь нужен индивидуальный подбор белка, индивидуальный подбор углеводов, жиров. Вот. И здесь требуется, конечно же, работа команды, как диетолога или консультанта,
и еще плюс вот тренеры. Потому что если человек придет к тренеру, но не в обиду будет тренеров, дело в том, что у тренера есть задача, чтобы человек получил результат быстро, за месяц, потому что абонемент, месячный абонемент он заплатил, и если человек не получит результата, то он не продолжит. Плохой тренер, да? Да, плохой тренер скажет. А на самом-то деле просто человек, он сам должен участвовать в этом, то есть он должен убирать свои привычки питания того, что фастфуд, газировка, картошка фри, эти всяческие KFC, это все убирать, потому что это плохая еда, которая практически никакой пользы в ней нету. Она наоборот, вкусная. Да, она вкусная, я не спорю. Она вкусная, но в то же время человек, поедая явства, да, то он набирает лишний вес, еще плюс он может набрать, плюс к этому еще плохой холестерин, потому что именно плохой холестерин находится в этих фастфудах. И ладно, взрослый человек, да, он неответственно относится к себе, то меня очень колеблет, когда родители покупают детям тот же бургер, те же картошку фри и KFC. И ребенок 3-5 лет, он начинает с 3-5-летнего возраста уже питаться этими продуктами и начинает набирать вес. Я помню, когда я была маленькая, у нас этих продуктов, слава богу, не было. Единственное, что было, киндеры, по-моему, были. И все. А так вообще у ребенка родитель, он человек номер один, и всегда он хочет походить на него. Если человек, например, хочет, чтобы его ребенок был здоров, хорошо был активным, то значит, он должен подавать себя как пример. То есть он должен хорошо питаться, должен хорошо заниматься физической активностью, чтобы его подрастающее поколение копировало его. Но еще дети хотят быть похожи на кого-то из своих друзей. Да. Если друзья будут хвалить это неправильную эту еду, да, то все равно захочется им попробовать. Да. Но попробовать, да, но если в семье этого нету, то он попробует и скажет: да, вкусно, ничего, мне это ничего не дает. А когда родители, это же традиция будет потом у него. Для него уже подключится эта функция того, что дом — это где тепло, уютно и где фастфуд, потому что у него это запрограммируется: уютно, тепло, родители, и это еда, именно фастфуд. Вы про холестерин сказали. Мы обычно, когда сдаем анализы, мы просто сдаем анализ на уровень холестерина. Как понять в этом результате, где хороший, где плохой холестерин? Или нужно дополнительно как-то сдавать анализы на это? И как подключать статины, которые понижают уровень холестерина, если по результатам анализа он высокий? Дело в том, что повышается холестерин на фоне того, что именно нерационального питания, Да? Но конечно, есть наследственная предрасположенность, но она встречается очень редко. В основном это то, что мы едим. И когда мы сдаем общий холестерин, да, при диспансеризации или при биохимическом анализе крови появляется, мы сдаем холестерин, но если этот холестерин повышен, то дополнительно терапевт, он назначает липидный профиль. Да, и там отдельно липиды низкой плотности, высокой плотности, триглицериды. И по этим картинкам уже, конечно, и по этим цифрам уже врач назначает статины. Которые цель этих статинов снижать уровень холестерина. Но я хочу заметить то, что больше функций будет, если при контроле также питания плюс эти лекарственные препараты, здесь должно быть в комбинации, да? То есть препарат, он, конечно, снизит этот уровень общего холестерина. Но если человек не поменяет свои привычки питания, то все равно, когда таблетки, там определенный срок приема таблеток, и потом идет контроль. Если, например, уровень холестерина такой же высокий, то все равно и продолжается прием этих статинов.
Вот, поэтому здесь все равно должно быть и от человека тоже зависит. Если человек не хочет болеть, если он хочет быть здоровым, если он очень стремится к активному долголетию, то, во-первых, его здоровье нужно ему. То есть это нужно контроль своего питания, своего вообще образа жизни, и плюс лекарственная терапия к этому идет как плюс. И тогда уже будет эффект хороший. Смотрите, про статины я слышала, что если человек их начинает пить, да, при том, что у него высокий уровень холестерина, он начал пить статины, то ему нельзя прекращать их пить. То есть он может только либо повышать дозу или снижать дозу. Снижать тоже можно, да? Это в зависимости все равно под контролем анализа все равно идет. Под контролем. У каждого индивидуально, и, конечно, там еще мы должны еще смотреть печёночные ферменты, да, вот на фоне приемов статинов, и поэтому это все должно быть под контролем в поликлинике. А при приеме статинов печёночные ферменты, они могут повыситься. То есть это для печени хуже? Да. Почему? Потому что дело в том, что вот именно статин, они связывают холестерин и выводят его через печень. Вот. И на этом фоне вот это вот может функция печени немножко снизиться, вот, и поэтому все равно мы идем под контролем анализов. Тогда, может быть, если даже повышенный холестерин, может быть, начинать тогда просто с того, что человек меняет свой рацион, а статины стараться подключить как можно позже, потому что печень же тогда будет страдать. Но там все равно все идет индивидуально, да, именно по анализам это еще высчитывается. Если есть возможность с помощью коррекции питания снизить холестерин, то там все равно должны быть еще факторы риска, и все равно идет совместно с коррекцией питания, все равно лекарственные препараты все равно назначаются, потому что здесь высокий холестерин тоже вот может привести к ишемической болезни сердца, поэтому тут идет на профилактику. Чем раньше человек начнет, поэтому вот совет такой: не ждите высокого холестерина, а уже с сегодняшнего дня смотрите то, что вы едите. То есть не надо ждать какого-то вот пика вашего организма, да, или сигнала, чтобы вот начать новый образ жизни, который приведет к активному долголетию. Поэтому ждать ничего не надо. Вот, и я могу сказать то, что вот молодежь, да, молодые люди среднего возраста, да, не дожидайтесь 50 лет, чтобы начать новую жизнь с таблетками. Лучше сейчас уже на профилактику работать, то есть это контроль питания, контроль физической активности. Активность необходима. Это может быть ходьба, это может быть плавание, танцы, йога, пилатес. Очень много видов вообще, даже просто прогулка, и то хорошо. Велопрогулки, велотренажеры. Насколько часто должна быть физическая активность? Хотя бы, среднестатистический человек 2-3 раза в неделю. Это не олимпийский чемпион, чтобы каждый день. Но и человек должен слышать свой организм, себя. Что он хочет, например, да? Какие виды спорта ему нравятся. Кому-то нравится плавание, кто-то не любит бегать. Вот тут тоже, а кому-то нравится танцевать. Поэтому каждый человек должен индивидуально найти тот вид спорта, который дает ему удовольствие. А для сердца что лучше, какой вид спорта? Для сердца любое движение для сердца хорошо. Даже простая ходьба с работы домой, из дома на работу, даже вот этого для него будет хорошо. Но бег, говорят, вот вроде бы как не очень хорошо для сердца. Что? Бег. Бег. Бег тут тоже в зависимости на время, сколько мы бежим. Если человек хочет пробежать полумарафон, марафон, конечно, это будет очень большая нагрузка для сердца. И на нетренированного сердца это будет, конечно, фиаско. А если человек начнет постепенно слышать свой организм и чувствовать себя, то, конечно, бег это полезно. Даже людям с лишним весом можно побегать? Людям с лишним весом желательно снизить свой вес, начать чисто с ходьбы, а потом уже, если оптимально он снизит вес, то уже можно
потому что это же нагрузки на колени, на суставы, на сердце, на легкие, поэтому тут надо все в балансе держать и заниматься в удовольствии, а не просто потому, что кто-то побежал. Спасибо большое. Мы продолжим через короткие 4 минуты. Дорогие друзья, оставайтесь вместе с нами и будем говорить о том, как оставаться быть здоровыми. Дорогие друзья, мы снова в прямом эфире и продолжаем говорить о здоровье. В нашей студии сегодня врач-кардиолог неотложной кардиологии Республиканской больницы номер 2 Центра экстренной медицинской помощи Республики Саха-Якутия Александра Семенова. Александра, расскажите, может быть, несколько слов мы скажем, о вашем центре экстренной медицинской помощи и о том, с какими диагнозами обращаются к вам в последнее время чаще жители нашей республики, нашего города. У нас, региональный сосудистый центр, и мы занимаемся именно острыми коронарными синдромами. И к нам поступают люди с ишемической болезнью сердца, как прединфарктное или инфарктное состояние. Вот этим мы и занимаемся. К нам часто привозят по скорой или бывает самообращение, и тактика наша такова, то, что мы должны сделать экстренно коронарографию. Коронарографию должны посмотреть уже сосуды сердца. И если есть необходимость, есть возможность, мы ставим уже стентирование, которые пружинки, которые открывают просвет сосуда и восстанавливают кровоснабжение именно на том участке, где сосуд закрылся, где именно начинается некроз, то есть омертвение сердечной ткани. И сейчас у нас действуют 2 сосудистые центра, это КСЦ, РБ номер 1, и наш экстренный, и мы работаем в таком режиме, экстренном режиме. И по статистике за 2024 год к нам обратилось 1076 пациентов. Именно с этим диагнозом? Да, были госпитализированы к нам. Спасибо большое. Что-то я так прямо перегрузилась о том, что так много. Это очень серьезное заболевание. И, к сожалению, могу сказать то, что по статистике эта болезнь, к сожалению, молодеет, в основном это мужской пол больше подвержены в молодом возрасте, раньше выставляли 42-40 лет, но сейчас уже встречаются чуть пораньше тоже. Мужчины чаще, да? Да, мужчины чаще. Но вообще уже очень давно, много лет уже говорят о том, что мужчины больше подвержены сердечно-сосудистым заболеваниям, и живут они меньше. Да. Это с чем связано? С тем, что мужчины чаще употребляют алкоголь или чаще курят, или это или просто это из-за того, что они мужчины? Тут факторы риска бывают, да. Факторы риска у них курение и больше употребление алкоголя. Но еще плюс к тому, что обычно мужчины, когда говоришь им про то, что нужно сбалансировать питание, то, что надо добавить те же овощи, фрукты, снизить количество потребляемого белка, для них это как-то очень болезненная эта информация, и то есть они привыкли есть много, есть очень такую жирную еду, и поэтому и мужчины все-таки больше привержены к стрессу, и это у них гормональный фон, и гормоны как женские и мужские, они отличаются, и поэтому это все в комбо идет к тому, что мужчины подвержены крайнему ишемической болезни сердца, чем женщины. Смотрите, это в общем-то, как будто бы считается, что так и есть, что это верно, что
мужчине нужно каждый день потреблять большое количество мяса, мясных продуктов, да, потому что он мужчина, тем более, если он физически работает, да, ну и вообще, потому что он мужчина. Значит, это неправильно. Но тут все должно быть в балансе, то есть не должно быть переедание. Вот у нас очень часто встречается переедание. Но это и у женщин встречается. Да, это у женщин встречается, но там еще есть факторы риска, как гипертония, сахарный диабет, то есть повышение уровня сахара крови и тот же холестерин. Вот эти вот факторы риска, которые человек может корректировать. И почему вот приверженцы больше мужчины, да, потому что мужчины терпят до конца, можно так сказать. Вот это их одна из их черт. То есть они не пойдут там в поликлинику или не обратятся там при какой-либо малейшей, там, например, при малейшей симптоматике. Они будут терпеть, а потом вот уже, когда они не могут вытерпеть, тогда только они обращаются. Вот. И вот это вот, возможно, их черта характера. И еще плюс к тому, что у женщин есть вот гормон эстроген, который защищает от гипертонической болезни, ну, от повышения давления. Это, в раннем возрасте, да? У нас есть такой гормон. Да, есть эстроген, который защищает женский организм вообще от ранней гипертонической болезни. А почему потом не защищает? Потому что наступает менопауза. Да, после 50 лет уже идет тенденция к тому, что уравнивается что мужчины, что женщины. А вот в молодом возрасте, конечно, да, чаще привержены. А у мужчин этого гормона вообще нет? Нет, у мужчин нету. Поэтому они больше подвержены. Да, поэтому у них совсем другие гормоны, и вот эти вот, и черта характера же отличается же мужская и женская. Вот, поэтому женщины больше выводят стресс быстрее, чем мужчина. А мужчины копят. И, конечно, это тоже... Это тоже особенность характера тоже. Психики. Да. И мужчины... Психология тоже очень большую роль играет. Да, конечно. И мужчины, они сильнее подвержены стрессу. То есть они, например, какая-то ситуация, которую женщина может ее быстрее прожить. Женщина может там выплакать, да, какую-то вот эмоцию показать, что-то. И у нее это растворяется, эта эмоция. Именно потому, что женщина может это прожить, более эмоционально. А мужчина это оставляет, запихивает глубже из-за этого. И вот... Ну тогда, раз для мужчины так вот у них внутри, устроено гормонально, значит, тогда и не нужно это вытаскивать насильно, просто... Да, вытаскивать, поэтому нужно контролировать и слушать себя. Например, если вот сказали 40 лет у мужчины есть какая-то приверженность, да, то человек 40 лет, он должен уже понимать, хорошо, значит, он должен контролировать свой организм, он должен измерять давление, проходить диспансеризацию, контролировать свои анализы и уже корректировать свою жизнь, свой образ жизни. То есть он должен хорошо высыпаться, чтобы быть стрессоустойчивым, он должен отказаться от курения, от употребления алкогольных напитков и должен заняться уже какой-либо физактивностью. Если у него на работе какой-то стресс, то он должен выбирать какое-то хобби, который он выплескивает этот стресс. То есть это у кого-то это тоже может бег, у кого-то какие-то что-то. Это поможет? Это поможет, да. Это через тело просто, да? У многих людей не бывает хобби. Я хочу сказать то, что человек должен найти отдушину, которая именно дает ему удовольствие, хобби, где он растворяется, где он может получать хорошие эмоции. Поэтому, да, бывает то, что этого не хватает. Нередко мужчины используют, чтобы выплеснуть эмоции, как раз-таки алкоголь. Вместо него надо что-то другое придумать. Поэтому в этом и заключается профилактика, когда я говорю, что человек привержен 40 лет, мужчина, то уже мужчины 40 лет должны уже подумать о себе, о своем здоровье. То есть не ждать критического момента, когда уже все, да, а сейчас уже начать, уже менять себя. Александра, давайте еще скажем о вреде электронных сигарет, которые сейчас, к сожалению, очень популярны. Да, к сожалению, сейчас популярны, но сейчас они только что недавно появились, поэтому таких данных, данные есть, да, того, что это вредно и то, что может привести к сожалению, каким-либо заболеваниям дыхательных путей.
А сердце? Потому что и сердце тоже, потому что это все взаимосвязано. Если дыхательные пути заболят, то все равно в любом случае весь организм это будет испытывать стресс, еще плюс это токсическое воздействие этой жидкости. Подождите, а я слышала, что это даже вреднее, чем обычное курение, что вот эти электронные сигареты, они наносят вообще... Ну, сейчас вот я как говорю, они только недавно же, лет 10, наверное, да, они сейчас в обиходе, или наверное. Может даже меньше, может 5-10 лет. И поэтому, если вот, да, я слышала то, что когда вот электронные сигареты, человек сидит и курит в помещении, то есть он не должен, никуда не выходит, там, то есть временных промежутков нету, он может вот хоть весь день курить. Ну, так и конечно же, это раздражение слизистой оболочки вообще полости рта и дыхательных путей. И поэтому это очень серьезно может отразиться потом на его состоянии. Поэтому если вы в любом... Я могу сказать то, что и вейпы, и сигареты, они очень вредны для здоровья. И лучше вообще или бросать. Если вы традиционные сигареты курите, то не переходить на вейп и не думать, что это будет легче. Наоборот, возможно, еще будет хуже. Даже я слышала, что психическое здоровье... Да, и психическое, и вообще, и понимаете, все время в дыму, и все время вот именно раздражение идет, что слизистой полости рта, что носа, поэтому тут нету, это не альтернатива, это не выбор. Или ты бросаешь курить, и как бы это, да, вот менять это все равно вредно. Если когда курят обычные сигареты, то страдают еще и пассивные курильщики. Да. Знаете, люди, которые находятся рядом, не курят, вдыхают дым. А если человек курит электронную сигарету, настолько же это вредно для тех людей, которые с ним в одной комнате. В одной комнате там они говорят, что они выводят пар, но даже чисто психологически сидеть в задумленном помещении с каким-то непонятным ароматом, мне кажется, нет, мне не нравится вообще этот аромат. Когда вот даже находишься в помещении с одним человеком, который вот курит вейп, вообще нереально. Но у нас, к сожалению, в нашем обществе не принято спрашивать разрешения при том, как люди начинают курить вот эти электронные сигареты, и они считают, что раз там приятный запах, да, он... может быть, приятный для них запах, но не для окружающего. Они думают, что это ок. А кальян туда же? Это тоже Да, кальян туда же. Даже все равно тут тоже. Это все равно раздражение идет слизистых, и это не есть хорошо. Еще плюс курение, оно вызывает еще раздражение тонкой ткани сосудов, называется интима. И когда вот человек курит, у него, к сожалению, вот эти вот ткани, они привержены таким к нарушению их целостности. И вон туда же, кстати, закрепляются наши любимые холестеринчики. Ткани сосуда, да, стенки сосуда. Да. А сладкое насколько для сердца? Сладкое, чрезмерное потребление сладкого, конечно же, это может привести к повышению уровня сахара крови, что приведет в последующем к сахарному диабету. И это тоже про стенки сосудов? Это тоже про стенки сосудов. Это тоже. Они эти вот хрусталики, они накапливаются на стенках сосудов, особенно у нас самые мелкие сосуды это на глазах и на почках, и в основном страдают при сахарном диабете глаза и почки, к сожалению. И вот тут все взаимосвязано, тут нету что-то полезное для сердца, что-то не полезное для сердца, для почек. Это все. Мы должны смотреть вообще организм человека как целостный организм, то есть не отдельно почка, печень, сердце, мозг, глаза. Это все один человек. Поэтому то, что полезно для сердца, будет полезно для других органов. А то, что не полезно для сердца, то и для других органов систем тоже будет не полезно. Но с таблетками как-то по-другому. Таблетки могут помочь одному, но навредить другому органу. Да, к сожалению, да. Одну лечишь, другую лечишь. Александра... Поэтому лучше не начинать, лучше начинать в более позднем возрасте лечиться, да, а профилактику сейчас. Спасибо. У нас остается 5 минут, даже чуть меньше, да, до конца эфира. И мы еще хотели поговорить про то, насколько должно соответствовать твое давление, да, вообще норме. У кого-то же оно бывает выше при гипертонии, и это для человека его рабочее давление, да.
Вот, и какие-то рекомендации дать нашим радиослушателям и телезрителям, может быть, как-то резюмировать нашу сегодняшнюю беседу. И я еще, конечно, хотела спросить о том, как вы сама следите за своим здоровьем, как вы питаетесь. Вот что-то из этого выберите, о чем лучше, и пожелания для слушателей, зрителей. Вот я думаю, что уложимся. Хорошо. Так, ну, по поводу гипертонии, да, в норме артериальное давление там, 120 на 80, но это тоже идет индивидуально. Есть гипотоники, для них норма 110 там, на 90 и на 80. А так в норме считается у нас стандарт это 120 на 80. Вот. Но ввиду каких-либо заболеваний, да, или ввиду бывает то, что у пожилых людей мы обычно держим давление от 140 до 140 и 80, да, потому что, для пожилых людей слишком снижать давление тоже не есть хорошо, но это все и высчитывается индивидуально в зависимости от самочувствия самого пациента. Вот, и поэтому нужно выбрать себе, когда вот вы измеряете давление, вы выбираете среднестатистическое свое давление, среднее давление. Вот. Но когда вот уже вы принимаете таблетки, то 120 на 80 и 140 это вот уже как бы градиент будет нормы. По поводу меня. Да, расскажите, да. Я, конечно, контролирую свое питание, контролирую свой образ жизни и, конечно же, контролирую свой биоритм. То есть я стараюсь высыпаться в среднем 7-8 часов за сутки. Все равно я выделяю время для сна, потому что именно вот во время ночного сна, да, у нас формируется именно энергия вырабатывается, да, на следующий день. Ну и, конечно, ввиду своей профессии, того, что я работаю в экстренной медицине, это не всегда удается, но все равно я стараюсь слышать свой организм и даю ему отдохнуть. Вот по поводу питания, конечно, я высчитываю все равно норму своего белка, углеводов и жиров, и, конечно же, потребляю достаточное количество воды. И вот то, что я вот говорила, фастфуды, вот эту вот газировку стараюсь убрать из своего рациона. Но, конечно, человек не робот, он не может отказаться полностью, да, но все равно тут нужна мера во всем в балансе. То есть, если в год 1-2 раза съесть бургер, это не приведет к чему-либо плачебному, да, вот. Но если ежедневно, то это плохо, но если 1 раз-2 в этом, то это можно. Ну да, потому что еда все равно является для нас удовольствием, да, и, к сожалению, вкусная еда, она чаще вредная еда. Да. Но тут, конечно, человек сам выбирает, или он за здоровье, или за вкусную еду. Тут вот альтернативы нету. Или поэтому... Но иногда можно себе позволить. Позволить себе можно, но всегда вот знать меру. Поэтому я, как всегда говорю, здоровье человека в его руках. И то, что вот он... Спасибо вам большое. Благодарю вас за сегодняшнюю беседу. Надеюсь, она была полезна для наших слушателей и зрителей. Всем большое спасибо за ваше внимание. Всем хорошего вечера и будьте здоровы.